Находимся на одном из наших объектов в Киеве. Вот, сделали такой интересный каминчик. Это реконструкция камина. Клиенты купили себе дом. Вот, уже был здесь камин. Вот его часть и топка, там где дрова горят, место горения. Вот, мы приехали сделать замеры. Клиент выбрал себе по фото из наших работ вот такой камин. То есть мы приехали, замерили, все, сделали чертежик. Заказали материалы, как Риммаффин, Испания, это Император, Турция. Изготовили вот такой камин. По фото адаптировали его под ситуацию, то есть это реконструкция. Здесь будет поставлено защитное стекло, изготовлен пол, все для безопасности. Будет красиво топиться дровами. Вот, камин украшен вот такой интересной фигурной полкой. То есть это такая конфигурация, как бы, вот здесь ионика, вот это резные части, ножки кронштейны, которые поддерживают верхнюю крышку. Вот, ну и, конечно же, художественные элементы изнутри. То есть вот такой интересный камин изготовила компания Ростов вот, своим